Донецкой областной организации Комитет избирателей Украины в партнерстве с гражданской сетью «Опора» в рамках национальной кампании наблюдения за соблюдением процедур проведения внешнего независимого оценивания 2012 года в Донецкой области осуществлялся мониторинг 13 сессий тестирования по 10 предметам. Загалом по Донецкой области в этом году было обеспечено 147 спостережень в пяти местах области. Громадським спостереженням було охоплено 50 пунктів тестування з таких предметів, як хімія, математика, українська мова та література і 30% для решти. На кожному з пунктів тестування у нас працювало по одному активісту, який... Одну годину находились в аудиториях, інший час проводили в реакционных зонах, ходили по коридорам, заходили до прибирали до туалетів. В подавляющем большинстве наблюдатели отметили достаточно высокий уровень организации и проведения внешнего независимого оценивания. Работу всех работников пунктов тестирования согласованной. Совно роботи нашого донецького регіонального центру оцінювання якості освіти, які кожного року це було на дуже високому рівні. Ми завжди, ну, я можу це назвати, працюємо як одна команда, тому що після кожного тестування ми зізвонюємося, ми говоримо свої зауваження, які є з нашого боку. Щодо головного моменту, за чим спостерігали спостерігачі, цілісність контейнерів, то і по Донецькій області, і по всій Україні не було жодного випадку, коли б контейнери... Були розпломбовані чи я якимось чином пошкоджено. Общественными наблюдателями был отмечен высокий профессионализм, порядочность и гуманность администрации большинства пунктов тестирования. Наибольшей проблемой нынешнего тестирования по оценке общественных наблюдателей стало нарушение процедуры внешнего независимого оценивания его участниками. За, э, за оценкой громадских спонсоров э, было зафиксировано запозднение об отриентиров, або на тестирование без необходимых документов, сертификата или паспорта. Также наблюдателі зафіксували іспользування і наліч мобільних телефонів і шпаргалок. Є порядок, що абітурієнт учасник тестування повинен зайти без будь-яких засобів зв'язку в пункт, в аудіторію. І цей порядок повинен виконуватися. На настоящим визовом для системи оцінювання знань – стало спланированное использование средств связи, группой лиц для передачи информации о задании, а также рассылка правильных вариантов ответов членам группы. Такие случаи были зафиксированы в Донецком профессиональном металлургическом лицее имени Ткаченко и Макеевском профессиональном электротехническом лицее номер 87, где у абитуриентов изъяли телефоны с подключением к сети интернет. Что за система, где эта схема работает? В социальных мережах есть группы, які домовляються, що під час тестування вони в онлайні, одні скидують завдання, отримують відповіді і обмениваются. Одним из механизмов для ограничения влияния технических средств связи на результаты внешнего независимого оценивания должно было стать усиленное применение металлоискателей в пунктах тестирования. Для создания равных возможностей для вступления в высшее учебное заведение Комитет избирателей Украины рекомендует Украинскому центру оценивания качества образования обеспечить применение металлоискателей во всех пунктах тестирования. Кирадумская, Игорь Измалков, первый муниципальный.